Пожалуйста. Юрий Васильев, Ладыжинская громадская рада, город Ладыжин, Винницкая область. Сегодня я нахожусь в городе Украинка, Киевской области. Меня сюда привел вопрос состояния экологии города. Почему? Потому что город Ладыжин и город Украинка – это города, которые возникли благодаря работе, строительству и работе тепловых электростанций. Ладыжинская ТЭС и Трипольская пять. Проблемы, в общем-то, у нас одинаковые. Города, как братья-близнецы, вот, и по своей архитектуре, по своему, так сказать, расположению. Есть какая, -то, какая, -то, какая разница. Но в принципе все одинаково. Сегодня мы хотели бы посмотреть, как обстоят дела с вопросами экологии в городе Украинка, вопросы социального, решения социальных вопросов в городе Украинке. Но больше мы... Нас интересует это вопрос экологии. Почему? Потому что работа тепловой электростанции, которая работает на угле, что в городе Украинке, что в городе Ладыжины, значит, приносит определенные проблемы окружающей среде и людям, которые живут на этой территории. Вот. Ну, находясь в Украинке уже не один день, значит, я познакомился с самим городом, посмотрел его окрестности должен заметить приятное впечатление от состояния города и, будем говорить так, того, что находится в округе. Но есть определенные негативные вопросы, на которые бы я хотел акцентировать внимание. Почему? Потому что вопросы экологии входят в пятерку вопросов первой важности и необходимости Украины. Если эти вопросы не решать, эти вопросы не решать, то буквально в ближайшие несколько лет мы можем столкнуться с тем, что здоровье наших людей, нашего населения подорвано. Почему? Потому что люди дышат воздухом, пьют водичку, употребляют продукты ну, не совсем соответствующего качества. Значит, работа электростанции любой тепловой электростанции, которая работает на глине, предполагает того, что в атмосферу, в окружающую среду идут определенные экологически опасные выбросы. В частности, выбросы в атмосферу. Поэтому особое внимание у нас в Лодыжине мы обращаем на то, как ведется вопрос контроля за этими выбросами и как можно улучшить сам контроль. Прорабатывая вопросы вопрос о том, как можно контролировать состояние воздуха, мы просмотрели кучу литературы в интернете. И на сегодняшний день мы вышли на понимание того, что контроль за состоянием воздушного пространства должен вестись постоянно, независимо от того, день, это или ночь. Вот. И в каком направлении дует ветер на электростанции с электростанции вот, идет дождь или не идет дождь для того чтобы люди знали чем они дышат вот, и какие последствия от этого могут быть значит сегодня мы остановились на двух вариантах газоанализаторов воздуха которые работают в постоянном режиме с возможностью выдачи как на световое табло, которое может находиться непосредственно в близости от самого газоанализатора, вот, так и с выдачей на табло, которое может быть выносным где-то находиться в городе. Кроме этого, в прямом режиме идет подача сигнала в интернет, и в интернете фиксируются все показатели, которые выдает этот пост газоанализатора значит в зависимости от того какая комплектация этого газоанализатора значит он может выдавать до 7-8 параметров состояния воздушного пространства ну что особенно важно для нас так это состояние запыленности воздуха вот. дальше окислы азота углерода и серы любых его комбинациях. Значит, представляют они собой э, эти газоанализаторы. Это фирма Airpoint Австрия вот, и японская фирма Хариба. Металлические ящики, которые могут располагаться на столбе на высоте где-то примерно 6-8 метров. Вот. И в зависимости от комплектации эти ящики э, имеют вес 70-90 килограмм. Работают в автономном режиме и потребляют где-то порядка 1,5-2 кВт электроэнергии в зависимости от того, какие анализы в этот момент производятся. Работают не автономно, не требуют постоянного присутствия персонала. Да, действительно, на сегодняшний день, по нашим оценкам, стоимость довольно приличная. Мы прикинули по тем параметрам, которые мы хотим туда завести, а это порядка 7. Стоимость газоанализатора производства японской фирмы Хариба составляет 130 тысяч долларов с гарантией от 1 до 2 лет. Но мы считаем, что это оправданные вложения денежных средств, потому что здоровье людей которые проживают на этой территории, не имеет цены. А влияние от выбросов не только там, будем говорить, тепловой электростанции, которая работает на угле, но вот, и других предприятий, все-таки дает свои негативные последствия на окружающую среду и на здоровье человека. А скажите, пожалуйста, за какие, ну кто должен финансировать подобные проекты, на, на кого вы рассчитываете? Значит, мы рассчитываем, значит, первое, готовим обращение городской власти и к областной власти, чтобы природоохранные деньги, которые направляются в бюджеты города и области от предприятий, которые имеют вредные выбросы, то есть вредные технологии, были направлены на приобретение газоанализаторов. Вот. Плюс к этому мы э, ведем работу в поиске э, грантодателей, вот, которые бы помогли нам приобрести данное оборудование. Сейчас ведутся переговоры. Буквально завтра я буду встречаться с представителями фирмы, которая занимается вот здесь в Украине поставками этого оборудования вот, и обслуживанием этого оборудования. Кроме этого, значит, мы будем вести переговоры, чтобы был произведен забор воздуха, вот, то есть разбитый по какому-то периоду и с определенной последовательностью, чтобы мы имели понимание того, что мы имеем в городе. Вот. А уже после этого будем выходить на конкретные показатели. Почему? Потому что 7 параметров, которые мы пытаемся туда заложить это то, что предприятия нашего города выбрасывают в атмосферу. Но все-таки мы хотим найти понимание, что мы учли все эти семь пар параметров, которые действительно достаточны. Вот, может придется 8 там, или 9 этих параметров заводить, мы не знаем. То есть получить ясную четкую картину, что мы имеем в городе. После этого выйти на вопрос финансирования. Работаем Пытаемся вести работу с депутатами нашими, с общественностью. Ведем информацию, то есть, информируем население через сайт наш, вот, через средства массовой печати городские. Наша организация издает периодический вестник экологический, который называется «Новкола», который выходит раз в три месяца. Мы информируем людей, показываем, и по отзывам, которые мы имеем, как через печать, как через личные обращения, так и через публикации в сайте, что вопросы, проблема действительно затрагивает интересы очень многих людей. Люди хотят знать, чем они дышат, что они пьют, что они кушают. Поэтому считаем, что это... Еще хотел бы я сказать, что побывав в городе, значит, кроме того, что... Есть общие проблемы, которые возникают от работы предприятий, в частности электростанции. Значит, очень беспокоят вопросы состояния бытового мусора. Значит, я на велосипеде объехал в радиусе 8-10 километров вокруг Украинки. Впечатление гнетущие. Вот. Точно так же, такая же ситуация и в Ладыжине, в других местах э, Украины. Бытовой мусор, бытовой мусор заполоняет наши окрестности, наши леса, берега рек, русло рек. Ну, поэтому я считаю, что нам необходимо вырабатывать единую политику, принимать единые решения. Кроме раздельного сбора мусора, все-таки проводить э, работу с подрастающим поколением, с населением. Вот, о том, что действительно эти вопросы надо решать вот, и убирать этот мусор, который находится ну, на окружающей территории. Ну, спасибо вам за информацию. Я думаю, что мы будем э как бы, обмениваться в дальнейшем инф информацией, новостями и взаимно дополнять свои какие-то инициативы и э идеи, которые принесут Обмениваться да опытом контактировать да. я да. очень рад почему то что мы нашли отклик потому что часть ладыженцев живет в украинке а те которые когда-то жили в украинке живут в Ладыжине. вот то есть взаимосвязь наших городов неразрывна я думаю что и другие города энергетиков присоединятся к нашей инициативе к нашему движению вот и мы совместными решениями совместными усилиями добьемся каких-то положительных изменений. Я думаю, что и ваш депутатский корпус. Вот, действительно, если это люди, которые болеют за свой город, за свою страну, значит, поддержат и все-таки найдем эти деньги. Почему? Потому что и международные организации, и международные деньги заинтересованы в том, чтобы в Украине шли положительные изменения, в частности, в экологии. События во Львове показали, что это непростой процесс. Вот. И я могу сказать, что за последнее время мы объехали э, вокруг Ладыжина 29 населенных пунктов, то вот, вопросы с бытовым мусором и мусором, будем говорить, или отходами предприятий в Украине системно не решаются. Если мы можем сказать, что только возле вокруг одного Ладыжина мы насчитали 18 крупных свалок, которые по площади занимают от 800 до 2500 квадратных метров это не, так сказать, произвольные, стихийные свалки. А это говорит о том, что не дорабатываем мы, не дорабатывает наша власть. То есть здесь должны быть только совместные усилия. Если только будет власть заниматься, значит, не до конца. А вот когда произойдет смычка власти, населения, и когда власть у нас будет видеть не людей, которые хотят что-то, ну, требуют непонятно от власти, и когда мы будем видеть перед собой власть и будем говорить власть, мы хотим положительного решения тех проблем, тех вопросов, которые стоят перед каждым конкретно человеком. И вот когда мы найдем общий вот этот язык, общее понимание, мы добьемся, и эти вопросы, я думаю, что постепенно будут решаться. Так Но... что большое спасибо, до новых встреч, мы приедем к вам в гости. Всего доброго.